сейчас мы с моими родителями и с Мишей поедем в одно место в лесу. Ну и там пожарим сосиски, шашлыки, что-то типа такого. Ну и поехали с нами, если вам интересно. Такой безрукавки Nike, в кофте Nike и в лосинах обычных, черных. В лесу, короче, в лесу мы сейчас идем. А куда нам туда? Нам туда? Нет. Ты что, не помнишь? Я не помню этого. Ого. Ёшкин ты, матрешкин. Придется лезть, что? Так классно. Мы уже практически пришли на наше место. Выглядит это очень красиво. Классно. Как это выглядит? Мы в тенечке, а вот он наш стол. Миша сидушку нашел, и там бегает Боня. Просто она уже залезла в это озеро или болото, как это называется, я не знаю, это озеро вроде бы. И она там уже поплавала чуток. В общем, мы сейчас будем разводить костер, ну и жарить сосиски. Пошел дрова искать. Ой, вообще, Бонечка бегает. О, как красиво. Я нашел топор. На мне веточек для костра. Пойдем дальше искать. Есть какой-то пенечек, заросший в траве. Вот он. Вот докатился мир. Боня ест траву. Она никогда в жизни не ела траву. Она ее ест. Мы выехали на природу, что-то решили приготовить, покушать чего-нибудь вкусного. И вообще, как бы, это очень полезно для здоровья, когда ты на свежем воздухе, вокруг тебя травка. Мы защитились от клещей, мы напрыскались рифтамидом. Это такая спрей от клещей, комаров, ну и прочих насекомых. Мы здесь в прошлом году были зимой, и этот пруд вот этот вот был в снегу, мы по нему бегали. Скажи, что ты делаешь? Я развожу костер. Костерчик в полном разгаре. Костер у нас только бревно, чтобы этот костер не распространялся. Миша у нас работает. Немножко погулять, походить по этой окрестности. Очень красивое место. Пока весь там идет костер, жарятся сосиски. Тут очень красиво и тихо. Просто никого не слышно. Это очень хорошо. А я стою возле дерева, на котором смола. Как бы вам показать? Вот тут смола. И там мурашики красные ползают. Я боюсь муравьев. У нас костер там. Вот. И напишите мне в комментариях, любите ли вы отдыхать со своей семьей, находиться с ней, еще с вашим домашним питомцем любимым. Вот. Я очень люблю. Это очень для меня важно. Ну, бросай уже, бросай. Отойди. Понял? Да, Миша, ты далеко бросаешь траву. Не ищи палочку, Боня. Ищи палку. Ищи палку. Ну, Мишка пролил. Делает Боня. Она облизывает палочку. Сосисочки жарю. Мы уже поели, собираемся. Я прибралась на столе и совсем собираемся домой. Миша, скажи, как факел делать? Просто обматываешь. Но если по-настоящему, нужен факел, бензин, специальная бумага. Ух ты. Что-то ты там уже наговорил целый. Великий скалолаз лезет на дерево. Миша, подержи меня. Че, все что ли? Ребята, смотрите, мы пришли на этот мост. Тут ездит круть. Тут такие камушки. Железной дороги домой. Решили не ехать на машине, а пойти пешком. Потому что пешком очень круто. Ты что делаешь? Боня тоже хочет танцевать.